Корней Иванович Чуковский, Айболит. Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит. Приходи к нему лечиться, и корова, и волчица, и жучок, и червячок, и медведица. Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит. И пришла к Айболиту лиса. Ой, меня укусила оса. И пришел к Айболиту барбос. Меня курица клюнула в нос. И прибежала зайчиха. Ай-яй, мой зайчик попал под трамвай. Мой зайчик, мой мальчик попал под трамвай. Он бежал по дорожке, и ему перерезало ножки. И теперь он больной, хромой, маленький заинька мой. И сказал Айболит, не беда, подавай-ка его нам сюда. Я пришью ему новые ножки, и он опять побежит по дорожке. И принесли ему зайку, такого больного, хромого. И доктор пришил ему ножки, и заинька прыгает снова. А с ним и зайчиха мать тоже пошла танцевать. И смеется она и кричит, ну, спасибо тебе, Айболит. Вдруг откуда-то шакал на кобыле прискакал. Вот вам телеграмма от гиппопотама. Приезжайте, доктор, в Африку скорей и спасайте, доктор, наших малышей. Что такое? Неужели ваши дети заболели? Да-да-да, у них ангина, скарлатина, холерина, дифтерит, аппендицит, малярия и бронхит. Приезжайте же скорее, добрый доктор Айболит. Ладно, ладно, побегу, вашим детям помогу. Только где же вы живете, на горе или в болоте? Мы живем на Занзибаре, в Калахаре и Сахаре, на горе Фернандо-По, где гуляет Гиппо-По по широкой Лимпопо. И встал Айболит, побежал Айболит, по полям он бежит, по лесам он бежит, и одно только слово твердит Айболит: Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо. А в лицо ему ветер и снег и град. Эй, Айболит, воротися назад. И упал Айболит и лежит на снегу. Я дальше идти не могу. И сейчас же к нему из-за елки выбегают мохнатые волки. Садись, Айболит, верхом, мы мигом тебя довезем. И вперед поскакал Айболит, и одно только слово твердит: Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо. Но вот перед ними море бушует, шумит на просторе, а в море высокая ходит волна. Сейчас Айболита поглотит она. О, если я утону, если пойду я ко дну, что станет с ними, больными, моими зверями лесными? Но тут выплывает кит. Садись на меня, Айболит, и как большой пароход тебя понесу я вперед. И сел на кита Айболит, и одно только слово твердит: Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо. И горы встают перед ним на пути, и он по горам начинает ползти, а горы все выше, а горы все круче, а горы уходят под самые тучи. О, если я не дойду, если в пути пропаду, что станется с ними, больными, моими зверями лесными? И тотчас же с высокой скалы к Айболиту слетели орлы. Садись, Айболит, верхом, мы мигом тебя донесем. И сел на орла Айболит, и одно только слово твердит: Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо. А в Африке, на черной Лимпопо
сидит и плачет в Африке печальный гиппопо. Он в Африке под деревом сидит и на море из Африки без отдыха глядит. Не едет ли в кораблике доктор Айболит? И рыщут по дороге слоны и носороги и говорят сердито, что ж нету Айболита? А рядом бегемотики схватились за животики. У них у бегемотиков животики болят. И тут же страусята визжат, как поросята. Ах, жалко, жалко, жалко бедных страусят. И кори дифтерит у них, и оспа, и бронхит у них, и голова болит у них, и горлышко болит. Они лежат и бредят. Ну что же он не едет? Ну что же он не едет, доктор Айболит? А рядом прикорнула зубастая акула. Зубастая акула на солнышке лежит. Ах, у ее малюток, у бедных акулят уже 12 суток зубки болят. И вывихнуто плечико у бедного кузнечика. Не прыгает, не скачет он, а горько-горько плачет он. И доктора зовет. Ах, где же добрый доктор? Когда же он придет? Но вот, поглядите, какая-то птица все ближе и ближе по воздуху мчится. На птице глядите, сидит Айболит. Он шляпою машет и громко кричит: «Да здравствует, милая Африка!» И рада, и счастлива вся детвора. Приехал, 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 ура! А птица над ними кружится, и птица на землю садится, и бежит Айболит к бегемотикам, и хлопает их по животикам, и всем по порядку даёт шоколадку, и ставит им градусники. И к полосатым бежит он тигрятам, и к бедным горбатым больным верблюжатам, и каждого гоголем, каждого моголем, гоголем, моголем, моголем, гоголем, гоголем, моголем, почет. 10 ночей Айболит не ест, не пьет и не спит. 10 ночей подряд он лечит несчастных зверят и ставит им градусники. Вот и вылечил он их, лимпопо. Вот и вылечил больных, лимпопо. И пошли они смеяться, лимпопо, и плясать, и баловаться, лимпопо. А акула-каракула правым глазом подмигнула и хохочет, будто кто ее щекочет. А малютки-бегемотики ухватились за животики и смеются, заливаются так, что дубы сотрясаются. Вот и гиппа, вот и попа, гиппа-попа, гиппа-попа, вот идет гиппа там. Он идет от Занзибара. Он идет к Килиманджаро, и кричит он, и поет он: «Слава, слава Айболиту, слава добрым докторам!»